Итак, как избавиться от храпа? Первое, что мы должны сделать, это восстановить слизистую нашего носа и нашей носоглотки. Чаще всего она раздражена и гипертрофирована. Для этого мы делаем вибрационную технику. Вначале прорабатываем пазухи носа. А затем уже отрабатываем нашу шею. Пазухи нужно отрабатывать по 5-10 минут. Меньше смысла не будет. Далее мы должны освободить нашу шею. Чаще всего храп бывает у людей с излишним весом и утолщенной шеей. Очень эффективно работать с утолщенной шеей с помощью сбросов мышечного напряжения. В первую очередь я советую сбрасывать напряжение с наших ГКС. Это дает очень быстрый эффект. То есть надо их отрабатывать, надо их захватить и такими пульсирующими движениями потихонечку, шаг за шагом, проработать всю длину этой мышцы. Со временем она будет становиться все меньше, все свободней, и ваше горло тоже будет все более свободным. И порой эффект достигается очень быстро. Прорабатывать нужно тоже минимум 5, а лучше 10 минут каждую мышцу. Все это делать нужно каждый день.